4 часа дня и мы снова здесь для того, чтобы вдохновлять и радовать вас своим присутствием. Открывайте уши шире, потому что у нас есть много интересного. Например, самая большая фотография в мире. Лампа, у которой постоянно дождь. Как украинскому текстилю конкурировать с иностранным, мы будем об этом говорить. И у нас есть для этого Оксана в студии. Оксана Дево. Засновница компании «Девохом». Это виробник домашнього текстилю з натуральної сировини, а саме з конопляного волокна, яке родом із Полтавської області. Какие вообще у тебя бывают сложности, помимо того, что на материалы, из которых ты изготовляешь вот эти прекрасные вещи, э, за ними охотятся правоохранительные органы? Какие еще сложности? Ну, это было на за ними никто не охотится, оно промышленное, как мы сказали. А сложности, ну, как у всех бизнесов в Украине, сложности у текстильных бизнесов с закупкой тканей. Вот, например, вот эта вещь, вот это наш ткань, мы ее сами делаем, наполнитель тоже Наш вот он, кстати, как оно делается, это вот да. расскажи, как делается. Да. Это вот волокно оно растет на поле трава. Так. Такая очень высокая конопля достигает э, больше двух метров в высоту. Из нее вытаскивают вот такое волокно, потом его рвут вот на такие мелкие волокна. Ага. Из этих мелких волокон мы делаем вот такую термоистекаемую э, нитканку, которую мы э, кладем во все одеяла и даже в подушки, в чехол подушек. Не э, пахнет э, совсем. Это не пахнет, потому что образец, а вообще-то а. одеяло наше пахнет. Если можешь а. засунуть а. свой нос сюда. А нос нагревает телом постель и оно начинает пахнуть таким лугом. Типичный -а -а. запах, он не вымывается, не выстирывается. Вот на моей истории вот использования этих одеял еще ни разу не было, что mm, выстирался ничьи, запах. Ничьи. Вот мы ä, делаем это все из наших материалов. Дальше вот эти прекрасные цветные такие кислотные психозные ткани, да. ä, которые все любят, Для <с <с мы это закупаем за границей. Это из Голландии, это из Германии а, и так далее. То есть у нас в Украине не производят еще текстиль цветной, красивый. Дэви Хоум не первый твой бизнес. А почему э -э ты начала сейчас заниматься именно текстилем? Не знаю, как-то меня туда понесло на старости лет. Я была директором крупного, э ну, не шахты, это был открытый способ. Мы добывали О -о -о. глину. В шитье я не понимаю ничего, я не умею шить, я детям не могу заштопать колготки. И, соответственно, в этом я ничего тоже не понимала, но э я знала, что это перспективная тема. А э я Єдино, відчуваю, що у нас зараз буде величезна прогулянка Києвом для того, щоб поспілкуватися і надати вам можливість щось сказати у нашій програмі і відповісти на декілька наших питань, які стосуються, звичайно, органічних екоречей. Чи ви використовуєте їх у своєму житті або ж ні? Скажіть, будь ласка, у тебе є екотекстиль, наприклад, постільна білизна або ж рушники із екоматеріалів. Так, моя мама намагається завжди купувати натуральну продукцію. У мене багато речей є з льону. У мене тільки екосумки є. Так, звичайно, екоматеріалі. Це круто, вони корисні для люса, для природи і взагалі. Як відрізнити справжню бавовну від штучної. Можна клаптику цієї бавовни підпалити. Можливо, вони будуть якось горіти по-іншому. Чи є у вас одяг або ж текстиль з коноплі? Ні. Ну у мене, власне, немає таких матеріалів. А, чесно кажучи, ні. Постільна білизна саме з, конопляного, з конопляної тканини. Конопляна рубашка в мене є. Ні. Ну якось жалко, ну такі ж, як така сировина, ну на простирадло, ну чесно кажучи, я думаю, що це не дуже раціонально для нашого виробництва. Носки, пожалуйста, можно еще раз нагадать нам, сколько будет коштовать подушка, плед, або ж э, червячка? Или скатерть, или вот наволочки. А, носки, как мы сказали, 50 гривен, да. а детская, новорожденная у нас 400 с чем-то и так далее. Пеленка, а, да? Одеяль. Одеяль. С наполнителем, mm -hmm. да. Пеленка тоже в этом районе. А вот эти полуторные, психозные для вас, 890 гривен одеяло, потому что они такие вот яркие, красочные, их не нужно в пододеяльник прятать. Їм можна просто укриватися, потім стирати. Тому що голландська тканина ще, мабуть. Mm -hmm. І голландська тканина, так. Да. Якщо казати, там, наприклад, про закордон, будеш виходити на цей ринок. Так, да, вже виходимо, у нас ж там всі связі хороші, я там жила. Прославляти Україну! Так, треба. А, а в какие страны ты привозишь свой текстиль? Уже продается в Италии, в Германии, по чуть-чуть, ага. но, но ведется это не так просто, нужно там склад делать, вот как раз работаем над этим, но э, как бы должно быть и выгодно, но у mm -hmm. меня здесь все раскупается, поэтому делать лишнее телодвижение и сильно там форсировать выход на mm -hmm. иностранный рынок, э, не думаю, что есть Дуже кльово і э, надихаєш якраз. І-і-і-і-і-і-і-і! Ось Давайте. так хочеться продовжити. Бросайте канал, починайте свій бізнес. <світ> О, а до речі, можна дати <світ> ще поради ось тим, хто хоче, наприклад, зараз кидати вже, наприклад, свої обов'язки і перекмикатися на свій бізнес. Рады, ну, делайте, если вы уверены в себе, если вы знаете, что вы тот человек, который может вести за собой бизнес. Потому что тот, что бы вы ни выбрали, неважна тема, вы можете пирожки печь, либо одеяло шить, либо детский садик открывать. Вам просто нужно структурированным человеком быть и как бы просто делать, тупо брать и делать. Действительно, мы сейчас открыли все тайницы Devo Home, и далее будем открывать наступные супер тайницы. Вирішую долю молодых, но очень перспективных стартаперов. Они ждут на твой визначальный голос на идею, dx на скф.ком.уа три наикраче проекта утрямуют стартовый капитал видно с кафе трево Оксана, спасибо тебе большое за то, что ты у нас была. Мы вдохновились тобой. И также сейчас спешим через час сразу встречаться со зрителями. Для того, чтобы рассказывать им интересности, такие как лампа, в которой идет дождь. Представь. На у Свети фото. Летающая аудиоколоночка. А также запытание и Два ваших, две ваших ответа. И отели наборы подарунки. В червона чашка за и не только. Будьте с нами через час.